Друзья, привет! Вы на моем канале Маргарита. Ребятки, не забываем про опцию «Супер спасибо» и заказываем треки на любимых исполнителей. Ребятушки, слушаем очередной победитель розыгрыша. Слушаем, ребятки. Луч фонарный полумгла, скользких улиц озноб, взвивает закат цвета пино нуар. Солнце валится сном, невольно первые слова я прятал, а мысли царапали чей в отражении твоего взгляда. Жизни моей заключения. Слезы покинули каналов шлюзы, главный вопрос от стен рикошетит, и ты легко подмигнула за... Ребятки, очень красивый трек, очень красивый. Да, голос классный. Музыка, прелесть. Юзуф просто сочинено мной предложений. Светом миллионы люмен вскоре озарит нашу комнату чада. Знаю, меня она любит. Это сердце ее настучало. Но что может дать вам голодный художник? Серый быт не распишу я до края контрастом. И пока ты рисуешься на работу в прихожей, я из памяти твое лицо вгоняю в краску. Я в плену этих форм, но талант промили сотрут. Беден мой натюрморт. Вид на кисти отбились от рук. Измотанный бессонницей, уставшие полотна. Утро, кофе, она Рахманинов в себе море. А сердце непривычно куда-то бежит галопом. В голове все оттенки невыносимой боли. Хотел успокоить ее, но не смог улыбнуться. Слабые ладони обезволены дрожью. Несвязная речь, слияние мозга, страх. Телефон неотложно. Не дай мне остыть. Где я? Где ты? Лети. Очень талантливый исполнитель. Почему-то мы его не встречали, да? Еще исполнитель, псевдоним Ветер. Надо смотреть. Почему Надо... он так красиво исполняет? Да, надо нам поискать его. Очень красиво поет. Очень стильно, нежно, ласково поет. Музыка красивая. Молодец. Талантливый. Давай. Надо его слушать нам. Искать надо. Шикарный исполнитель, скажи, да? Вообще крутой, Шикарный. классно. Почему его не знали действительно? Вот. А он вообще занимается он? этим? Это... Ну, надо посмотреть, это вот посмотреть надо. Ну как красиво, такой исполнитель шикарный, мы его не знаем. Такой глубокий оттенок черного, словно попал в забытый свой сон, в темницу тела заточенные, где все клетки налиты свинцом. Жалят мои вены катетеры, врач соберет по капле анамнез, а вдалеке ее холодные тембры, всю свою боль проплачет она мне. Где ты бегут минуты, а годы не лечат, черный квадрат давит со всех сторон. Как намекнуть им, когда кричать нечем? Молчите, чем я болен, скажите, чем здоров. Не чувствует моя ладонь кольца ее. Новые краски там, а тут умирает и буйство. Выдохлась давно любовь, как свиньем. Теперь твое дыхание стало искусственным. Где она? Все реже слышит детский голос мой. Пленный рассудок. Так и не видел твоего лица. Другой папа на первых рисунках. Движение пальцев еле надежда жива. Мысли по руке опустили, проморгав рефлексы. Красуется лишь на иконах, боже ваш. Пока смерть затаилась между ударами сердца. Где все на измышления монотонным грузом за мою жизнь разбитая только бьется. Для следующих слез готовят палату, а мне еще хоть раз потрогать солнце. Не знаю зачем, но мне хочется жить. Смажь последний Шопен себе мой. Смерть для вас идеальный выход, а я просто хочу домой. Где я? Где ты? Где она? Где все? Где я? Где я? Где я? Где? Не дай мне остыть. Где я? Где ты? Лети, но в разные стороны. Устороны себя теря. Где ты? Где я? И мы теперь по разные стороны.
Последние слова он прятал, а мысли царапали чай. В отражении ее взгляда, смерть его заключения. Друзья, что скажу? Очень красивый, очень грустный трек. Очень красиво пел, очень красивый голос, красивая музыка. Талантливый Исполнение исполнитель. чудесное. Прям вот слушали и слушали. Молодец. С удовольствием послушали. Ну, пока, друзья. Еще один замечательный рэпер, которого мы узнали. Шикарное исполнение. Спасибо большое. Прямо вот с удовольствием послушали. Будем знакомиться с вашим творчеством. Друзья, привет! Вы на моем канале Маргарита. Ребятки, не забываем про опцию «Супер спасибо» и заказываем треки на любимых исполнителей. Ребятушки, делаем заказы победителей. Так, ребятки, слушаем. Максик Кишлак. Старый альбом, я так поняла. Ребятки, сразу говорим заранее. Мы против запрещенных веществ и все, что с этим связано, ребятки. Осуждаем Потому что запрещенные вещества. да. Мы осуждаем запрещенные вещества и все, что с этим связано. Потому что мы не знаем, что будет в треке. Поехали, друзья. Черно-розовые патлы на моё ебало свисли каждый день. Мне очень страшно, ведь меня хотят отпиздить. Не понять моей боли, не понять. Ой ты, Максик, ой, Максик. Ладно, хоть час так такие треки ты не пишешь. Молодец. Уже без мата у тебя, по-моему, все идут. Моих слез в этот раз не понарошку, в этот раз все всерьез. Я глотаю жадно все таблетки из каморки, странные по виду, очень старой упаковки. Мне не важно, откачают ли меня на этот раз. Ухожу и напишу, что я ушел гулять. Ты выпускаешь дым, я выливаю душу ржавой ванной под холодным душем. Мне снятся красивые сны, они показывают мне дорогу. Она ведет меня к мосту, где люди ищут себе свободу. И я глотаю жадно все таблетки из каморки, странные по виду. Ну что, ребятки, скажу. Максик поет хорошо, прям под гитару, сольно, ничего там лишнего нету. Молодец своим голосом. Ну, голос мне его нравится, я вам всегда, ребятки, говорила. Мне очень нравится, как он поет. Мне нравится вот тембр голоса. Все нравится, ребятки. Хорошо он играет, хорошая у него музыка. Ну, слова, конечно, ребятки, вы знаете, что я не комментирую. Очень старый упаковки, мне не важно, откачают ты меня на этот раз. Ухожу и напишу, что я ушел гулять. Так, что, ребятки, скажу. Это у него не лучшие времена, депрессивное состояние. Мне это, конечно, не нравится. Максик должен быть веселым, озорным, Шаловливым. шаловливым. Тексты хорошие, чтобы без мата были, Максик, смотри. Тут мата же вроде не было. Ну, немножко Или был? есть. Есть, конечно. У него не то, что мат, у него желания нехорошие, Ага. понимаешь? Чтобы желания хорошие были, чтобы не было депрессии. Голос красивый, ребятки. На гитаре хорошо играет. Молодец. Ребятки, слушаем следующий трек «Никитосик». Никитосик лежит своей кисочкой. Прошедшей ночью у моря в Ленинградской области
Местные жители стали свидетелями массовой драки со стрельбой. Чувак, ты мне предлагаешь снова надрестать? Как в 2019-м? Чем мы занимаемся? Ладно, соглашаюсь. Северная welcome, рождалась академка, закачу до света, походу не уеду. Северная Ребятки, сразу остановлюсь, скажу. Голос чудесный, музыка чудесная. Мелодичный. Да, молодец, прям классно. Да, голос классный. Мгм. рождалась академка, закачу до света, походу не уеду. Северная гетто, северная галерея, люди здесь не остаются, знаю на твоем примере. А мы тут давно как Путин у власти, если вместе зависаем, это, сука, праздник. Зачем, как мы, это не выйдет из головы, Кизару надрестал, угораем над ним. В 16 году помню епейшие дни, много грустили, ведь шавермы снесли. Кошка, Ося, собака, Джокер, смотрели хэсик на визиталити, делали ставки, поднимались ранги, было охуенно, депресняк под фаталити. Северная гетто, наркоманы в говно, нужна игла, накачать мяч, тут их полно. Каждое поле, как домашний стадион, улица Черкасова, квартал, из кино. Северная гетто, welcome, рождалась академка, закачу до света. Ребятки, ну музыка красивая очень, очень красивая Да, музыка. красиво поет. И поет так красиво. Классно. Молодец, молодец. Походу не уеду. Северная гетто, welcome, рождалась академка, закачу до света, походу не уеду. Северная гетто, северная галерея, награжусь у бабки, беру ее газету. Похоже, лучше нас не услышишь ты дуэт. Однако моя песенка уже давно спета. Ставим за нами, сливаемся в бане, а реки Черкасова снова попали. Президент не выйдет, сетку порвали. Летом 17-го мы тоже отдыхали. Летом 18, чем по футболу. Фотки с мексиканцами разгорванили колы. 19-й год, смутное время. Левая долька, тесно кислого конфетка. А дальше карантин, марафон и CSGO. День и ночь слиты, лучше нет ничего. А что на районе? Снова близ стрельба. Парижин, москито, погнали сюда. Северная гетто, welcome, рождалась академка, закачу до света, походу не уеду. Северная гетто, welcome, рождалась академка, закачу до света, походу не уеду. Так, друзья, что скажу? Мне очень понравился трек, ребятки. Очень понравился. Танцевать можно. Музыка Вообще такая приятный трек. классная. Приятно Классный. поет, так спокойно все поет. Очень понравился. Талантливый молодой человек. Пожалуйста, не останавливайся на достигнутом. Ты талантливый. Ребятки, слушаем победителя розыгрыша Даймё. Все, что величиной, вывернем слезы величиною. Скребенник в чайнике круглому гриму поддакивает. Хули ты вздумал поддакивать? Только попробуй, тетрадка и обувь в портфеле. Я тебе чё, бля, Рокфеллер? Нет, ты совсем не до игр. Пойди-ка попрыгай по бронзе дорог. Ну кого он за порог, прощелыга? Голоса слов велосипеде, я сам-то на велосипеде. Сердце все рожи в пропасть смею и по заросшему по пустырю просочился сквозь губарем, юркой и кубарем из крови. Ну что, ребятки, читает очень хорошо, да, Да, ребят? голос классный. Да, голос такой красивый, четкий такой. И рэп классно Да, читает. рэп читает очень хорошо. Музыка красивая, да, ребятки? Мне нравится. Слепленным щекой к земле прильну в этой ржи, где жил отец твой. Не хватило времени на детство. Ты думаешь, как сейчас пресс брось, что маячка ярче всех звезд. Какая же, сука, мечта, я про суд почитал лишь и всех грез. Мои каторги день ее 7 рост, мои катер все нет и нет есть. Тост по-английски, да, спич, тут непка не из труда спичку. И сжечь мозг, будет еще столько их впереди. Вверх нос, ну-ка, ну-ка, в бой, куда полетим в бездну. Мерзким утром висков, пульс 30 минут. Это бьет мисс минут. У меня теперь на выбор несколько конъюнктуры. Моля не дотянется до сердца, твой маникюр задышал. Перемена наяву, но жаль, не хватило времени на юность. Времени не точно понять, просто я тебя выпадал в реке. А я прихожу к тебе в голове, шарики панали. Молодец, молодец, Да, хорошо классно. поет. Прям такая интересная, да? Интересное исполнение, Да, да? интересная манера исполнения. Манера исполнения интересная. Молодец, мне нравится. Круто, да, действительно круто. Куда
вся твое дело мне хуй сосать курица. В теле так опекутся загогулина. Эй, голуб, молока, буха, курина. Эй, голуб, я света, я святым. Ой, как холодно, кожа на хорохорина. Как жирина, я слепил, рассветая юбка. Я ёбаный бог, рассыпятся волосы по пылу танки по площади. Ради деревьев, в тени которых мы с тобой прятались от дождя. Сыры распылят на брусы горбы, брусы горбы. Наши дети родятся и вырастут, наши родители лягут в травы. Ой, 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 так там почуют черви, колбери, так да спит, мы не успели спить. Исходя из ощущений мне, не хватило времени распылось. Раз я не хуже любого зверя, и во мне не аукнется космос. Я ныряю в черный бассейн, даже время на взрослость. Что такая игра? Нету правила, ты сюда попали. Не умею плавать по течению по этой песни. Вот уже вырубает, на улыбает, чую рядом грех на честь моей. Не бы прижать губами, чтобы между нами танцем упивались костры. Я расходник и бедан, ты много тебе не дам. Я столько победам, что не сходится ни черта. Моя извечная беда не перелистнется на завтра. Держим время мое на старт. Времени не то, чтобы не простоять, и только подавление. А я прихожу к тебе в голове, шарики фонарики. Времени не то, чтобы не простоять, и как подавление. А я прихожу к тебе в голове, шарики фонарики. Ребятки, очень замечательный трек, ребятки. Очень хорошо поет, очень красиво берет высокие ноты. Интересная манера подачи песни, ребятки. Очень красиво, музыка Талантливый красивая, очень. талантливый. Ну, это профессионал, это видно, музыка занимается. Пожалуйста, радуйте нас, нам очень понравилось.